Так, снимаю видео. Сейчас машина стоит на нейтралке. Отпускаю сцепление. Пошел звук. Выжал сцепление. Так. Включаю первую передачу. Отпустил. Так. Отпускаю сцепление. Так. Даю газу. Машина в подвешенном состоянии. Сейчас колеса не крутятся. Сейчас ручку чуть-чуть упираю вперед. О. То бишь, вот, пошло крутиться на спидометре. Значит, крутятся колеса. Руку отпускаю. Газу даю, ничего не меняется. Так, выжимаю сцепление. Даю вторую. Так, что-то никак еще не вытащу вторую. Блять, никак не вытащу вторую передачу. А, вот все, вот вытащил первую, точнее. Вторая. Так, колеса крутятся. Я придерживаю рукой. Так, отпустил. Крутится. Так, выжил сцепление. Третья. Крутится. Выжил сцепление. Четвертая. То же самое. Пятая. Задняя. Так. После задней... А, вот все, вытащил. Сейчас стоит на нейтралке. Нога отпущена от сцепления. Ну все, как бы. Так, сейчас идем туда. Под капот. Сейчас стоит на нейтралке. Колеса крутятся. Колеса крутятся. Здесь тоже крутится. Вот. Так, выжил сцепление. Ну все. На первую. Все, выжил. Ну, включил первую. Убрал ногу сцепления. Сейчас ничего не происходит. Ну, стоит упереться в рычаг. Все, пошло зацепление. Все.